Обзор будет коротенький. Эта печь Волга-6 на самом деле является точной копией печи Сибирь-6 от НМК. И самое главное льется на том же самом Рубцовском заводе. Марка стали, прошу прощения, чугуна та же самая СЧ-20. В общем-то, печь неплохая. Подача верхняя и нижняя. Воздуха присутствует. К сожалению, никакой защиты нет. Я бы, конечно, поставил бы сюда хотя бы какие-то экраны из нержавейки. Мы работаем над этим вопросом. Зольный ящик, колосник чугунный, все как полагается. На самом деле я снимаю это видео для того, чтобы просто помочь моим подписчикам. Ребята, сейчас это точная копия печи НМКшного завода Сибирь-6 под названием Волга-6 стоит на 4000 дешевле именно под этим названием. Так что если кто-то хочет купить, покупайте ее под брендом Жарго Волга-6. Она стоит 42 690. Ну, а если вы это видео смотрите на YouTube-канале, подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, ссылочка на которую будет внизу. Там я рассказываю много чего интересного. Самое главное, вы узнаете там все о банной вентиляции. Всего вам доброго.